Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня вместе с вами мы будем в рубрике «Здоровье» лечить свой кашель народным бабушкиным способом. Здесь у меня черная редька, я ее хорошенько помыла, обсушила. Далее при помощи ножа я срезала верхушку, отковыряла немножко начинки и добавила 2 столовые ложки меда. Приблизительно через 2-3 часа выделился сок редьки черный, и мед в этой редьке, в этом соке растворился, и получилось чудодейственное лекарство. Принимать его нужно по 2 столовые ложки 3 раза в день. Это для взрослых. Для деток по 2 чайные ложки 3 раза в день. Очень хороший, проверенный бабушкин способ. Он избавляет вас от застарелого, так и от свежего кашля, от сухого, от влажного. Очень хорошее лекарство. Природный антисептик, антибиотик, отхаркивающее средство. Также второе средство – это сосновые почки. Их заваривают 1 столовую ложку сосновых почек на 150 мл кипятка, настаивают, принимают также по 2 столовые ложки 3 раза в день для взрослых и по 2 чайные ложки 3 раза в день для детей. Тоже очень хорошее отхаркивающее действие. Сосновые почки содержат эфирные масла, макро- и микроэлементы, витамин С. До 12 лет детям не рекомендуется. И у тех, у кого есть склонность к аллергии, тоже сначала попробовать нужно в малых дозах. Очень хорошие 2 средства. А самое главное, очень вкусные, действенные, природные средства. Но если вам доктор прописал лекарственные препараты, то принимайте по назначению врача.